Ничего себе заморозки сегодня. Минус 10 градусов, а снега вообще нету. Сейчас с Айдой на прогулку сходим. Айда, бесишь сейчас? Прогулку хочешь? Вперед. Давай. Пошли, к речке сходим. Недалеко от дома, вон там церковь строится. Буквально рядом там. Все видим с окна, все видно, как они строят там. 2 купола готовят. Будут поднимать, может на следующий год это уже работу будут делать. Везде все обшивают дом сайтингами кругом через дом. А этому дому уже, наверное, 100 лет, может и больше. Стоит, между прочим, еще ровно. Остальные стараются обшивать. Сейчас редко кто красит веранды, все обшивают. Красиво с одной стороны. Мы идем к речке. Дошли, мы уже около речки. Сегодня 31 октября, и река Нивжера как ручеек течет. Воды вообще нету, как летний уровень вообще. Обычно в это время вот до сюда, до этого места песок, все заливает водой. Это тоже вот, может быть, сейчас лед станет, но в ноябре даже может и начнутся дожди. Бывало так, что лед встает и начинаются дожди, и первый лед даже бывало уходила. Вода поднималась там метр и больше, уровень выше 1,5 метра, наверное, где-то. В общем, все заливало, заливает этот песок. Кто-то на машине через мост проезжает. Охотники поднимаются, сейчас утро, 7 часов. 7 часов утра. Вот захотелось на прогулку возле речки побыть. Людей, конечно, сейчас меньше, чем весной. Весной всем хочется к речке там посидеть, посмотреть, когда лед уйдет. А сейчас наоборот, все наоборот, сейчас время такое грустное. Лед встает и холодно возле реки. Вот сейчас минус 10 градусов. 10 градусов и холод такой чувствуется. Смотрите, как шум какой. На лодку уже никто никуда не поедет сейчас. Все. И воды очень мало. Вот это здесь кто-то какой-то груз оставил. Какой-то рыбак. Кто это оставил тут? Смотри, что творится. Все. Это радость для рыбакам, которые по первому льду любят. У нас, конечно, тут тоже вот такой уголок. Ну, здесь, наверное, все закрылось, а ельцы сюда заходят, и первое время вот здесь можно ельцов ловить. Вообще мало льда. Туда встанешь и можешь шлепнуться. Можно там, в принципе, наверное, уже перейти. Лед крепкий там. Да. Сейчас уже на озерах, наверное, все рыбаки уже сидят. Можно сидеть уже рыбачить. О, блин, смотри, под ногами все ломается. Все. Еще пару дней и
река встанет. Река встанет. Немножко уже осталось. Там на поворотах, наверное, уже все стоит. Вот такие пласты, крепкий лед. Очень крепкий. Вроде из деревень многие стараются уже уезжать. Да и уезжают, работы нету. Но в этом году еще есть такие люди, кто новый дом построил. Там, ну, не видно на камеру. Он там на горке, вот, над пальцем. В общем, там новый дом построили. Так что деревни не сразу будут умирать. Умирают медленно, но умирают. Многие уже заброшенные дома. Вот здесь вот угол, здесь сколько там, ну, штук 7 домов, и живут только в одном доме. И все. В одном доме. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 домов. В одном только хозяин живет. И на втором, ну, во втором еще тут еще один, как бы, то здесь, то уехал, непонятно как живет он. В основном все уже оставили. Ну, у многих домов хозяева уже все поумирали, все, живых уже никого нету, а молодежь, кто из родни, наверное, уехали. А вот смотри, тут уже крепкий лед. Вот здесь можно рыбачить тоже. Так-то без палки не стараюсь рисковать. Может шлепнуться и... Но так под ногами крепкий он. Но тут течения нету и... Может быть... О, блядь! Ничего себе! Такую трещину дал. Опасно. Вотли, тетя. Здравствуй. Olka, айда, фу, айда. Нокса тыш. Тетяла да вотли. Вотли мы сейчас тетяла. Здравствуй. Снимай ты штатаны. Утка-то луя нон. Лебиснин, да. Çay kadar böyle balı. Öderli. Ötke çayke. А мы ила он ила балас. Aşağı kocaman ne sen ötke boşuma. Сия кула давай. Kula ya. Айда мур гулять. Пенянь ламнан. De bakalım. Kuruşan olur. Kuruşan yani. İbeti mati. Иит кутаман, а? Это тесты. Das mı yani bakayım. 14 градусов. 14 градусов. 14. Ты вещала, das. Das. А, 10. Ага. Das. Das wil ik kwijt. Je zegt wel eens ja, das hier rond. Коджид. Dat doe ik ook altijd hier bij. Была. Dat is helemaal niet meer. Jugend. На. Acaba уши, блядь, А. вы в это лишь ради меня дали. Но налим ты очкил, давай. Не кыдь. Ну хайда, фу. А чё? Нагаш. Бак. Жулик ты выработай. Вообще хулиган. Красивое утро сегодня. Где-то, наверное, вот эта полоса, что вот указываю к середине, это все сегодня ночью, наверное, все замерзло тут. Видно. Потому что сегодня крепкие морозы ночью были. И через день, наверное, уже, если прийти сюда, уже будет лед. И в этом участке вот здесь яма хорошая тут. И здесь будем ловить рыбу. Будем ловить ельцов. И по возможности буду снимать, показывать свою рыбалку.
Все, наверное, будем возвращаться. Посмотрели, увидели. Если вот лед станет и ровно так, и прозрачный лед, когда будет вот как стекло, можно ходить по этому льду и смотреть на лимов. И тяжелым предметом, скажем, колун взять или еще какой-нибудь тяжелое что-то и бить по льду, ну, глушить рыбу. Это деревенские обычаи, так каждый год ходили по льду и так, можно сказать, тоже такая рыбалка. Но это ненадолго, не на несколько дней. И снег выпадало, и все. Ну, как-то, но это некрасивый лед, вот белый. Обычно бывают года, когда вообще лед прозрачный встает. И ходишь целый день, ищешь рыбу, бьешь, добываешь. Многие, наверное, знают такой вид рыбалки. Кто-то слабый, конечно, кто-то обязательно скажет, это браконьерство, но никакого браконьерства я там не вижу. Традиция у нас такая была, ходить по первому льду и бить налимов кувалдой, колуном. Вот так. Все. Пойдем, наверное. Никого нету. Все дома отдыхают. Ну, все равно надо быть осторожным. Лед обманчивая штука, как будто крепкий, но сантиметров 3-5 надо, чтобы перейти какое-нибудь озеро или речку. И осенью надо смотреть, чтобы лед был белого цвета. Если вот прозрачный, а вот когда уже толстый белый будет, он, крепкий лед. А опять трещина получился. А если лед белый и в середине лед черная полоса, значит там течение большое и самое опасное место, участок такой. Это надо смотреть, обращать внимание на такой лед. Было время, когда тоже я переходил речку и попадал в такие места. Тоже под ногами лед ломалось и как-то еще. Но повезло тот день, когда я переходил этот участок черный. Лед треснул и вода из этих щелей начала подниматься. Вообще ужас такой был. Мама не говорила. Если попадешь там в языке на течение, и течение возьмет и все. Ищи потом. Ну что, Айда, пойдем, наверное. Вот из котельной там дым идет строго с севера. Северный ветер сегодня. И еще подождем пару дней, но за пару дней, наверное, все встанет. Лед встанет и будем ходить на рыбалку.